все, конечно, помните, как я стоял, приближившись к стене. Взволнованно ходили вы по комнате, и что-то резкое лицо бросали мне. Вы говорили, нам пора расстаться, что вас измучила моя шальная жизнь, что вам пора за дело приниматься, а мой удел катится дальше вниз. Любимая, меня вы не любили, не знали вы, что в сонмище людском я был, как лошадь, загнанная в мыле, пришпоренная смелым ездоком. Не знали вы, что я в сплошном дыму, в развороченной бурей бытия, с того и мучаюсь, что не пойму, куда несет нас проб событий.